18 ошеломленных доказательств того, что у природы неуемная фантазия. Всем привет! Вы на канале Виджем. Сегодня у нас максимально интересное видео про нашу планету Земля, про нашу природу. Так что всем приятного просмотра. Пожалуйста, поддержите меня лайком и подпиской на мой канал. Сделайте так, чтобы красная кнопочка наконец-то стала серенькой у вас. Всем приятного просмотра. Мы начинаем. Поехали. Итак, небольшое вступление. С нашей непоколебимой уверенностью в том, что у нас уже ничем не удивишь, легко разделается даже синица или муравей. Потому что первая оказывается хищник, а у второго вовсе прозрачный живот. Вы знали об этом? Я тоже. А потом выяснится, что разные соски у кенгуру вырабатывают молоко двух видов, а у китов в плавниках скрыты пальцы. И все. Мы снова становимся детьми, которые ничегошеньки не знают об безразличном и неисчерпаемом мире. Факт номер 1. У китов в передних плавниках есть пальцы. Не верите? Проверьте, загуглите. Второе. У муравьев прозрачные животы. Вы когда-нибудь смотрели на муравья под микроскопом? Я тоже нет. Поэтому все, кто не верит, может загуглить и проверить. Следующее. Милые синицы на самом деле хищники, которые охотятся на других птиц и летучих мышей. Ты 100% об этом не знал. Поэтому подписывайся на канал, скорее ставь лайк этому видео, а я продолжаю рассказывать для тебя интересные факты. Итак, 4. Самка большого рыжего кенгуру может вырабатывать 2 вида молока из разных сосков. Более жирное для детеныша постарше и менее жирное для младшенького. Вау, я это тоже не знал. Следующее. Цветок змеиной тыквы похож на кружево, а плод на змею. Вырастает до 1,5 метров. Съедобны и плоды, и стебли, и листья, и усики растения. 6 факт. Тля размножается, клонируя себя. И если их становится слишком много, они рождают крылатых особей, чтобы те могли перелетать на другое растение. Представляете? Тля вот эта вот маленькая такая хрень, которая на листиках сидит, на яблоках или там на вишнях. Ну, в общем, вы поняли, о чем я. 7 факт. В пещерах Вайтома вы можете проплыть на лодке по подземной реке и увидеть звездное небо из миллионов светлячков под каменными сводами. Вау, это очень интересно. 8 факт. Шахта, где добывают калийные соли, Пермский край, Россия. 286 миллионов лет назад это место было дном древнего моря. Следующий, 9 факт. Мыс Столбчатый на Курилах состоит из каменных колонн. Я, правда, не знаю, что такое мыс Столбчатый на Курилах состоит из каменных колонн. Ставь плюсик и лайк, если ты тоже не понял этот факт. Потому что я его вообще не понял, о чем идет речь. Ну да ладно. Идем дальше. 10 факт. Рыба-парусник самая быстрая рыба в мире. Несмотря на размер до 3,5 метров и вес до 100 килограмм, парусник может плавать со скоростью до 100 километров в час. Факт номер 11. Ягуары. Ягуары используют допинг, чтобы лучше охотиться. Они едят лозу духов, растение, содержащее психоактивные вещества.
Так что ягуары тоже чуть-чуть того. Идем дальше. Ящерица под названием аризонский ядозуб накапливает жир в животе и ест не более 10 раз в год. Следующий факт. Гиднора африканская присасывается корнями к другому растению и паразитирует на нем, а ее цветы истощают зловоние, но плоды ее очень вкусные. Интересно. Следующий факт. 14. Личинки обыкновенной дубовой орехотворки выделяют вещество, которое заставляет ткани дубового листа разрастаться в такой вот шарик. Такой вот шарик. Он служит насекомому домом и кормом. Следующий 15 факт. Росянка капская питается насекомыми. Она ловит их на капельки клейной слизи, а затем оборачивает лист и превращает в пищу. Вот как росянка съедает муху. Муха-муха. Муха-муха. Факт номер 16. В озере Натрон в Танзании столько соли и щелочи, что попавшие в воду вещества кальцинируются, превращаясь в статуи. И только фламинго живут там, как ни в чем не бывало. Итак, последний факт. Снежные барсы отличаются от других кошачьих. Они не умеют рычать и любят носить в пасти свой хвост. Друзья, на этом все. А теперь, пожалуйста, напишите в комментариях, какое бы вы необычное место хотели увидеть и где хотели бы побывать. Я обязательно все комментарии прочитаю, на все комментарии отвечу. Пожалуйста, поддержите это видео лайком и подпиской на мой канал. А также не забывайте ставить колокольчик, чтобы не пропускать мои новые интересные ролики. Также, если ты, дорогой мой подписчик, новенький и еще не смотрел мои предыдущие ролики, обязательно переходи в этот плейлист, и там есть очень много крутых и познавательных роликов, от которых ты точно не заскучаешь. Всем огромное спасибо за просмотр, всем огромной удачи, счастья вам, здоровья, не болейте, будьте всегда на позитиве и все у вас получится. Всем пока!